Ми продовжуємо наш ефір з паном Олегом Ждановим з приводу ситуації, яка зараз склалась на Донбасі, і навколо цієї ситуації, що зараз відбувається в політичній площині. Власне, неодноразово було заявлено, принаймні зараз українською стороною заяви тривають, як президент власне під час телефонних перемов у мінському форматі сказав, що начебто піднімалась тема миротворців з його боку. І продовжується час від часу такі, так би мовити, інформація з'являтися в мережі, що було б непогано задіяти за миротворців на Донбасі. Сі миротворчою там дехто говорить про поліцейську, дехто говорить про військову місію. На ваш погляд такі перспективи взагалі задіяння і хто б дійсно міг долучитись до цієї операції, якби її проводили. Ну, смотрите, давайте начнем с того, что когда выделяются миротворцы. Вообще в мировой практике существует такое правило, негласное правило, что никогда не вмешиваться во внутренние дела государства. Если у нас гражданская война, внутренний конфликт, нам никто никому ничего не даст. Угу. Весь мир будет ожидать победы внутри страны. И с победителем будут договариваться. Так, так, таковы правила. Если мы говорим, что у нас международный вооруженный конфликт, о тогда у нас есть все шансы на получение миротворцев. Причем не просто просить, а мы имеем полное право потребовать, потому что мы полноценный член Организации Объединенных Наций, мы вносим взносы в эту организацию, и мы имеем право пользоваться всеми благами устава, который это предполагает. В этом случае, если мы объявляем, это опять же возвращаясь к первому вопросу, объявляем международный военный конфликт, что сюда? Сюда приезжает сразу миссия Красного Креста. Международная миссия Красного Креста. Они определяют наличие конфликта, степени вытяжести и количество миротворческого контингента, необходимого для разведения противоборствующих сторон. В войсках ООН есть шесть видов операций по, там, по принуждению к миру, разведение противоборствующих сторон, там, разоружение и так далее. Вот. Но в любом случае... В любом случае, он на полных основаниях официально, законно, открыто вводит свои войска на территорию Украины и ставит их на линии разграничения. И фактически первый пункт даже тех же минских договоренностей да, получается выполнен. В этом случае наступает перемирие, потому что любая сторона, произведящая выстрел, стреляет в сторону солдата ООН. Это мы понимаем, чем чревато для государства. Вот. И дальше идет процесс переговоров. Но миротворцы же закроют линию разграничения. КПП останутся люди, как ходили, так и будут ходить. Но контрабанда Которая идет там эшелонами, фурами и всем остальным, она прекратится. Вот это, я считаю, один из основных вопросов э, здесь. И кому-то это будет очень невыгодно, почему мы три года говорим о миротворцах, но три года мы их не приглашаем. Также можно было бы пригласить Объединенные Силы Европы по мандату ЕС. Но для этого надо было подписать ассоциацию в полном вот объеме так. и имплементировать ее. А не откладывать ее на год, на два, на три. И на сегодняшний день фактически имплементация ассоциации наступила формально только в документах. В жизни мы там ни стандарты на ЕС не ввели для своих товаров, там и э, тех самых других не там. Выполнили условия, допустим, перекрытия границы. Они уже нам практически авансом там это тот же Безвиз предоставили, но безвиз же предусматривает четкое закрытие границ, которые становятся как бы внешней границей ну, расширенной шенгенской зоны, вот, что на сегодняшний день не выполнено в полном объеме. Поэтому говорить о том, что завтра придет контингент Вы вообще, по вообще не это занимает. политические, это популизм, самый настоящий политический популизм. Это обещалки, красивые слова. Завтра придут голубые каски, нас спасут. Для того, чтобы каски пришли, надо подать заявку и надо создать условия для того, чтобы пришли сюда голубые каски. Но голубые каски сразу же скажу, тот же опыт Югославии, тот же опыт Ливана, тот же опыт Сьерра-Леона где кстати мы наш батальон там был длительное время показывает что как только приходят голубые каски воцаряется тишина и дальше начинается диалог мирный диалог с противоборствующими сторонами вот. Ну, видимо, посмотрим, как это отразится сейчас. Вот Осенью. Я так понимаю, что президент Эммануэль Макрон все-таки после летних каникул с наступлением 1 сентября это считается Новый политический год после летних каникул он же обещал собрать и нормандский формат, в том числе сейчас консультации должны проходить на уровне министров иностранных дел, стран-участниц. Вот. Посмотрим, как это будет дальше развиваться. Так, ну власне, принциповим питанням на Донбасі для України є кордон. Ну, насправді, перекриття кордону передбачає ну, те, що найближчим часом Україна зможе повернути контроль над всією окупованою частиною Донбасу. Але тут питання в тому, що Росія продовжує активність на кордоні. Хотів би детальніше зупинитись на тому, що саме збирає Росія на кордоні і який реальний потенціал цих підрозділів. Ми неодноразово про це говорили, але інформація доповнюється, доповнюється, доповнюється. Наразі що можна сказати про армії і підрозділи, які Росія вибудовує фактично на кордоні з Україною. Ну, на сьогоднішній день практически змінення той групування, яке ми оцінювали в 18-20 тисяч вдоль всієї нашої границі з Російською Федерацією, Она практически не, не изменилась. Есть тенденция к ее увеличению это формирование 150-й дивизии численностью до 10 тысяч человек с дислокацией город Ростов. Вот. И сейчас Российская Федерация рассматривает план выдвижения Смоленской танковой армии к нашим границам. Это, это закрывает дырку, которую они не смогли покрыть формированием 8-й и 20-й полевых армий и построением двух военных баз в Воронеже и в Ростове, которые начали строительство в 2015 году. Вот. Нет у них сейчас ни ресурсов, ни возможности сформировать эти две армии. Поэтому принято решение выдвижения Смоленской армии с глубины. При этом, я так понимаю, на Европейском театре военных действий в Российской Федерации живых войск, там, кроме двух дивизий, Подмосковья, Кантимировской и Таманской, фактически не остается. Вот. Участие, допустим, в Запад-2017 белорусских учениях, да, при том всем громогласном как бы, информационной помпе, которая сопровождается сейчас эти учения. Всего навсего 113 тысяч будет принимать участие в Беларуси этих войск. Я напомню, что по нашим оценкам сейчас в Беларуси находится контингент от 6 до 8 тысяч ударной авиации. То есть они добавят еще максимум там две бригады или там дивизию э, неполную, да, и будут отыгрывать там этапы боевой стрельбы непосредственно на полигонах Беларуси. И, скорее всего, эти войска там и останутся, и это будет форпост. А теперь грозить мы будем НАТО. Вот это будет форпост Российской Федерации. Для того чтобы хотя бы кусок прямой кусок границы с НАТО, а вот в частности с Польшей, э, иметь, плюс угрожать Балтийским странам, странам Балтии, тем, что там самое узкое место от Белоруссии до Калининградской области, и они фактически могут остаться в анклаве. Ну и заодно нам э, с северного направления теперь придется усиливать э, свои э, вооруженные силы и менять, э, планировать операции оборонительные со стороны э, Белоруссии. Вот такой вот как бы форпост. Остальные войска вооруженных сил Российской Федерации, особенно сухопутные войска, они все на Дальнем Востоке. Напомню, что недели две или три назад, три недели назад, Владимир Путин провел показательные учения с войсками. Вот все, что туда ближе к Уралу и дальше, в сторону Дальнего Востока, они все были подняты по тревоге. Это очень информационно было освещено. Порядка 30 тысяч контингент войск был поднят по тревоге, погружен на эшелоны и отправлен к Северной Корее. Это все демонстрировалось, показывалось, и там Россия, от, отрава, Шойгу отрапортовал, что впервые в, истории, значит, новой, в новой истории России такое большое количество войск в такие кратчайшие сроки было собрано, отгружено и переброшено на Дальний Восток. Вот считайте, что середина от Хабаровска до Москвы, там на сегодняшний день... Ничем не закрыто? Да, я не вижу там... Власне, таких боєспособних частин. ось ми, коли говоримо про Білорусь, у нас є три хвилинки ці е, часу. Е, часто говорять про те, що, по-перше, дуже якось не е, Лукашенко, навіть задавали питання під час спілкування, так би мовити, з громадськістю, журналістами, ну в Білорусі, е, задавали питання загрози е, е, окупації, так би мовити, Білорусі, і багато хто вважає, що якось не переконувало е, його виправдання, що типу, ні, цей план не передбачався і не обговорювався, тобто е, Росія. Повинна була б обговорювати з Лукашенка плани окупації Білорусі, тобто звучить якось трошки дивно. Були певні сумнівні заяви командування Білорусів навіть в Росії з цього приводу, на ваш погляд, яка доля чекає? Тим більше багато хто говорить, що Білорусь так спокійний регіон влаштовував Росію в мирний час. Зараз, коли йде більш агресивна політична так понг скажімо так, Білорусь все ж таки буде Росія намагатися цю територію і потенціал активізовувати для використання тиску на захід. Що очікують? Белоруссию на ну, Так с Беларуси уже все состоялось. Оккупация произошла в 2014 году, причем никто Лукашенко не спрашивал, не спрашивал, Россия просто ввела туда контингент войск, разместила, а в 2015 году начало строительство военной базы. Он, единственное, первое его как бы, возмущение было по поводу выделения земли под военную базу, помним эти заявления. Но они абсолютно не играют роли. Я напомню, что Беларусь все кредиты получила в Москве. В Единственный атомный реактор топлива Российской Федерации, захоронение отходов Российской Федерации, нефть, газ. Российская Федерация, ну, о чем мы можем говорить? Она фактически сателлит. Россия чихнет, Белоруссия заболеет. Мы, мы это наблюдаем в, в экономике Белоруссии. Вот. Поэтому там говорить о какой-то самостоятельности, я даже больше предположу, я предположу, что оставив там сейчас контингент, усиленный контингент после этих учений, да, Белоруссия, вот, ну, Владимиру Путину нужна наша платформа для выборов, да? Так Белоруссия вот и послужит, скорее всего, этой политической платформой. Это будет либо новый союзный договор обновленный, либо Белоруссия вообще там может войти в рублевую зону и там стать сателлитом России. И вот на этой волне там собирания опять земель русских там и объединения братских славянских народов Владимир Путин смело может использовать как политическую платформу в выборе в марте месяце на выборах президента Российской Федерации. При том, что при... мы еще до сих пор не знаем, сегодня уже, слава богу, август месяц, мы еще не знаем, а будет ли он вообще баллотироваться на этих выборах. Пока что он молчит. Ну, вас на нас новичка перерва, мы повернемся до нашего обговорения буквально за пару хвилин. Вышайте с нами.